когда балки идут неровно, а вот так, да, со склоном, чтобы ровно сделать потолок, мы сделали вот такой каркас. Вот такой каркас у нас из дерева. И уже на этот каркас мы будем цеплять ламинат специальный, который для потолка 100% от воды. Вот так вот будем делать. В общем, в следующем видео потом засниму, как это будет выглядеть. Вот, в общем, вот так вот у нас. Вот такой каркас. Все под уровень, конечно же, под лазером. Где лазером этим? Лазеревый уровень или как он, короче, неважно. Вот так.